Это восьмиклассники из школы номер 21. В пионерское лесничество приехали впервые. Ирина Геннадьевна, школьный учитель, пригласила их на необычный урок. 5 лет назад мы тоже сюда приезжали и посадили 34 дубка. Из них взошло примерно 20. Вот им сейчас по 5 лет. Сегодня мы познакомимся, как они выросли. И, значит, их можно уже пересадить вот в город. Эти дубки, о которых говорит педагог, она высаживала с ребятами из первой школы. Когда-то там существовало школьное лесничество. Девчонки и мальчишки, такие же, как эти, на протяжении 15, а то и 20 лет вели пропагандистскую работу о поведении в лесу, разрабатывали экологическую тропу, изучали редкие растения, даже писали научные труды. И вот теперь новые единомышленники лесничих выступают за чистый и здоровый лес. Виктор Михайлович, а что это за семена? Это семена можжевельника обыкновенного. У нас его называют вереском. Семена это их называют правильно вот ботанически шишка-ягоды. Вот. Эти семена вот Ирина Геннадьевна привезла с Удмуртии. Там очень большие можжевельники растут, крупнее наших. Там такой вид можжевельников, подвид, который вырастает в высоту даже до 1,5–2 метра. Школьники живо, вызвавшиеся помочь лесничим, попросили показать им молодые дубки. Узнали, что сами могут поучаствовать в их расселении возле школ, на улицах города. Были удивлены, что 5 лет назад это была не простая посадка желудей, а участие полевчан в областной программе «Дубравы Урала». Тем временем Виктор Михайлович усложняет задачу для школьников. Он предлагает не только украсить города зелеными насаждениями, но и восстановить сгоревший в Полевском городском округе лес на площади 700 гектаров. Площадь, сухие такие цифры, но вот если вы с утра пойдете обходить вот эти 700 гектаров, если их все сложить в одно место, так это только к вечеру вернетесь. Вот такая огромная, большая площадь сгорела леса. Там сгорели все, муравейники, насекомые другие полезные, животные, которые не успели убежать. В Полдневой загорелись там Соляевские болота, даже бобры выходили к людям. Им некуда было деваться, и они прямо не боялись людей, выходили, просили помощи у людей. Они идут по отделению питомника и узнают все новые факты. Например, лесничеству Полевского уже больше 60 лет, а питомник для маленьких елей, сосен, кедров недавно отметил свой 42-й день рождения. Очень интересно было, когда мы узнали, что растения тоже, их выращивают в школах. Они вначале, как в садик ходят. Дети, я не знаю, что ли. Вначале в садике, потом в школу. Примерно потом до 5 уже сантиметров, а потом идут в школу. Потом уже высаживают на грунт. Сегодня юные помощники лесничих узнали, что длительное выдерживание семян растений при определенной температуре для ускорения их прорастания – это стратификация. И если сегодня они посадят неподготовленное семя можжевельника в землю, то оно прорастет только через 7 лет, а если освободят семя от мякоти, то намного раньше увидят красивый можжевельник. Но только пока невдомек детям, как это взрослые так смогли запустить лес. Лесной кодекс принят был в 1999 году, в 2000 году, который разделил функции управления и хозяйствования. И вот в результате этого произошло разделение лесхозов. Лесхозы прекратили существовать. Те предприятия, которые занимались выращиванием саженцев, тушением лесных пожаров, которые занимались лесовосстановлением на площадях, охраной леса. Ежегодно в питомнике, расположенном на 15 гектарах, специалисты пионерского лесничества высаживают до 1,5 миллиона сосен, елей и кедров. В этом году высадили 800 тысяч пород таких деревьев. На каждый гектар надо посадить, чтобы хорошая приживаемость была, 5000 саженцев. Потому что идет отпад естественный, кто-то прижился, что-то не прижилось. По сосне надо 5000 посадить. Сегодня, познакомившись с лесничеством и людьми, которые здесь работают, школьники поняли, они сегодня должны стать главными помощниками лесничих. Ольга Фролова, Александр Полищук. Новости нашего города.